Видно, план сработал. Делец подослал головорезов. Слышала. И еще слышала, что у них ничего не вышло. Это не первый мой бой в Коринфе. И не последний. Мы разделаемся с дельцом в театре. Эту драму Коринф не забудет никогда. Брасит беспокоится, что смерть дельца может привести к беспорядкам. Он хочет убить его без шума. Он далековато от Спарты. В Коринфе мы будем действовать так, как принято у нас. Я поддерживаю Брасида. Убьем дельца в священной пещере. Уговор был другой. От дельца необходимо избавиться. И он умрет вдали от любопытных глаз. Простая сделка, помнишь? Пусть будет так. Встретимся в священной пещере. Так это ты, полубог зловонных улиц Коринфа. Режешь моих людей, помогаешь этим грязным тварям. Ну да. Ха, надменен, как и твоя мать. Ты не подчинишь себе, Коринф. О, подчиню, не сомневайся. Убери свои... И когда это случится, я отправлю твою голову культу как доказательство. Ты знаешь? О, да! Я знаю твою мать. От нее были одни беды. Но я отплачу. Покончу с тобой и принесу этой дряни твою отрубленную голову! Жаль, Деймос этого не увидит. Скорее я заберу твою. Прочь из моего города. Он уже не твой. Прочь с моих улиц!
Биться? Со мной? Ты в своем уме? Жаль, не увижу, как Деймос сломает тебе шею. Ха, насмешил. Стой! Нет! Люди Каринфа должны увидеть его смерть! Антуса! Его обязательно нужно отвезти в театр. Пусть все увидят его трусость. Ладно, веди нас. В театр! Пусть все увидят его истинный облик. Жители Каринфа, вот вредитель, что воровал ваш хлеб. Уничтожал ваш урожай. Деймос была бы разочарована. Он мертв. Пора. Насладись победой. А после встретимся. Я расскажу, что знаю о твоей матери.
Не знаю, как тебя благодарить. И хоть раз будет за что сказать спасибо Алкивиаду. Ведь это он тебя прислал. Он умнее, чем кажется. Он знал, что ты сможешь спасти Каринф. Это в общих интересах, все в выигрыше. Кстати, о деле. За тобой долг, Антуса. Да, Мерин. Она недолго пробыла в Каринфе, но успела восхитить меня, словно буря. Я хорошо помню это в ней. Сильная, одухотворенная женщина. Она хотела найти свое место в Каринфе, но не смогла. Ты тепло говоришь о ней. Вы дружили? Да, пожалуй. Но внутри она прятала боль, о которой не знал никто. Как вы познакомились? В ту ночь шел проливной дождь. Она спала на улице, я дала ей кров. Она скиталась? Интересно, что сказал бы отец? Я мало знала о ней. Только то, что она покинула место, где ее жизнь рухнула. Спарту. А работа? Не знаю. Знаю лишь, что она хотела уплыть. Она могла остаться с нами, но, похоже, искала что-то еще. Она говорила о прошлом. О муже, семье. Нет. Воспоминания причиняли ей боль. Словно она лишилась части себя. Куда она направилась? Этого я не знаю. Она могла намекнуть. Думаю, она сама не знала. Зато я знаю, что она выиграла корабль в кости. Хоть в чем-то Тюхи ей помогла. Помню название корабля. Песнь сирены. Песнь сирены. Он славился тем, что выдержал все испытания Посейдона. Спасибо, Антуза. Да хранят тебя боги, Алексиос. Заходи в любое время. Расскажу, как идут дела в Каринфе. Похоже, нас ждет много интересного. И меня. Песня сирены. Надо найти кого-то, кто знает этот корабль. Это поможет в поисках. У меня достаточно сведений. Можно возвращаться в Афины к Аспасии.